Аптечку забыл? На клумбе уже все растет. Бархатцы от простуды и боли в горле. 1 столовая ложка бархатцев, 300 мл кипятка. Настаивать 30 минут. Пить горячим по 100 мл 3 раза в день, и простуда сдается. Можно позже добавить мед. Вкуснее и полезнее. Для горла и рта 1 столовая ложка на 200 мл кипятка. Полоскать теплым 3-4 раза в день. Дозу не увеличивать. Эфирные масла не шутка. Перебор – получите тошноту. Есть противопоказания. Нельзя при беременности, грудное вскармливание. Детям до 12 лет. Аллергии на астровые, язве желудка, болезнях печени. Нельзя дольше 2 недель. Без назначения не смешивать с седативами и гепатопротекторами.